Кизра. Седам улум жигери ештік. Пичей сөгіні кәлдіз. Здравствуйте, уважаемые подписчики. Мы сегодня пришли в гости к верховному шаману Российской Федерации Топчинолу Харолу Тюлисевичу. Хотели бы узнать его мнение про дальнейшее развитие именно шаманизма на Республике Тыва в связи с уходом из жизни Монгуша Бораховича Кейнлопсана. Но я, конечно, очень печален, что мой учитель, наставник ушел от нас. Но он меня как человеком, как шаманом начал готовить в 1970 год. Когда я после армии водительскую школу закончил и строился работать в музей имени Шестидесяти богатырей. У меня сына нету снова. Ты будешь моим сыном. Понимаешь? Вот. А девчата есть. А дочери есть, а сына нет. Ты будешь меня слушать всегда. И что я говорю, и что я думаю, также ты должен отсюда без слов должен знать. Вот это, у него вот это качество очень, как ученого, как мыслителя, как шамановеда. Он же те советские времена начал собирать историю наших древних шаманов. И разговаривали те оставшиеся шаманами. Вот. И записывал все это. Потом он начал писать книги. А вот меня что сказал? Люби человека. Ты же человек. Вот это человек. Хоть он бедный, хоть он богатый, хоть он алкаш, хоть кто, хоть законный. Ты его люби. Ты ему помоги. Тогда будешь ты сам человеком. Понимаете? Это не зверь, который там на улице вот притягивает руки, дай мне копейку туда-сюда. И ему должны помочь надо, понимаете? Вот. И человек там упал, там вообще пьяный валяется. Его подними и потом его напои водой там, потом его отрезви и скажи, в чем дело у тебя, вот, почему ты пьешь, почему ты горюешь. Вот. Вот это его проблему, вот, когда он отрезвится, говоришь, все ясно будет, и ему помочь я должен, понимаете? Он выпаракался или вышел из этого состояния, чтобы человеком он начал работать, помогать своей жене или детям, там, сюда работать. Человека воспитывает работа. Шаманизм тоже, вот люди не знают многие. Что он делает, шаман? Шаман делает человека, воспитывает человека. Что он вообще не пил. Вот. Дети вообще не курили. И чтобы хорошо учились. Хорошо заканчивали школу, потом университеты, потом хорошая работа, работать и помогать своей республике Россию, Россию. И чтобы его хорошие мысли, хорошие создания, хорошие создания должен принести пользу своей родине. Вот. Тюлисевич, вот сейчас в социальных сетях и вообще в обществе идет раскол насчет
празднования Шага Нового года. Расскажите нам о своем видении, когда надо вообще по канонам шаманизма встречать Новый год. Туве, которые живут наши тувинцы, 80% это шаманисты, 20% это буддисты. Это те, которые работают в государственных структурах, или там это учителями, там туда-сюда, или врачами. Их заставляют, чтобы туда идти к буддизму. И чтобы, если не то, могут их убрать с работы, понимаете. Это силой делается. Шаг-а, чагаз, не чага, не чага. Шага это буддийские слова. Шаг-аз. Аза. Что значит? Это даже женщина родила, вот молоко аз называется, бери молоко. Вот корова, скот тоже тогда рожает, их молоко. Аз. Значит, аз это начало, и который за зиму, который кушал все это. Мясные там всякие продукты, да, сейчас меняется на молочную, понимаете, на там этот хатьбах, там творог, там пиштак, там много, понимаете. Это и есть аз, шаг аз, и шаг час, тепло. В это время, 21 марта, вы видите, некоторые места снег сойдет, южных слонах тоже снег идет. Там шанджалай, эдельбесы растут уже. Нынче осталось украинского народа, Йохор. И якутского народа есть. Тоже такое название. Вот. У нас это вообще забыли. Наши вот этот, культурные работники наши, которые работают в Министерстве культуры, и ученые также этого не знают, потому что они в те времена не жили там, в деревнях, или там, как говорится, в таких местах, в глухих местах. Они жили, наверное, учились здесь в городах, и это не видели. Я видел своими глазами. 21 марта 1953 году была Шага. У нас организованный был там этот, 90 километров было вниз по Енисею. Там остров был, там собирались люди. Потому что там в острове жила моя бабушка и дедушка, великий шаманка, который. Вот там они собрались из Паянкола, поселок, оттуда из Итала, там, из Хайракана, там, из Хендерге, там, даже отсюда. Вот там туда приходили, там вечером 20 числа собрались, и начали они там этот кажик и шахматы там играли. И там они частушку пели тоже. И ночью вот так. А утром 4:30 они уже поехали туда. За Енисеем сюда, в сторону трассы есть, перед Италом есть Чедсан гора. Там обряд делали. Чедсан это 7 есть такие маленькие сопки. 7 костер сделали. И там они шага проводили, и там на той скале на слоне туда тоже катались. И потом приехали, и там начали вот этот тевек играть, разные народные игрушки, и стрельба по луку, понимаешь, там много-много были. Ну, 21 марта мы будем в правом берегу, там каменный город, шаманский город, там, шаманский город, так мы называем шамана, потому что там есть памятник шаманов. Вот. И остальные, это все шаманское сооружение очень кстати. Поэтому 21 там
Вот сейчас снова соберемся и ровно 6 часов мы костер будем там обряд делать. Зимой, вот в феврале, там в январе проводит этот шага. Это же страна, где люди, которые живут рядом с мартышками. Вот. Сам этот теплый, да, который нету там воздуха, так места, жаркие места. И оттуда много приходит болезней разных. Вот этот коронавирус тоже пришел оттуда. Из севера оттуда никогда болезни не проходили. Это моя бабушка так говорила. Очень грязное место, туда не надо ехать с ног.